Дорогие товарищи, истекают последние минуты 1989 года, а с ними в историю уходит и целое десятилетие. Мы вступаем в 90-е годы, последние десятилетия 20 века. В такие минуты мы как бы заново переживаем все, что с нами произошло. Мы как бы заново переживаем все, что с нами произошло, с надеждой смотрим в будущее. И каждый, кто чувствует и мыслит, как гражданин, не отделяет свою судьбу от судьбы Отечества. Какой бы стороной ни оборачивалось к нам и нашим близким время, радостной или горькой, каждый человек принимает на свои плечи часть того, что переживает вся страна. Позади особый год в жизни страны. Я бы сказал, самый трудный год